Завершился 2016 год, объявленный годом Карамзина. 250-летие нашего знаменитого земляка торжественно отмечалось в Ульяновской области. И наша литературная видеогостиная создавалась в год славного юбилея. Памятник Николаю Михайловичу Карамзину стал достопримечательностью и символом нашего города. Здесь, в сквере Карамзина, хочется повторять строки Федора Тютчева. «Мы скажем, будь нам путеводной, будь вдохновительной звездой». И на страницах журнала «Симбирск», и в литературной видеогостиной мы продолжим обращаться к литературному наследию писателей-классиков. Но наша земля не оскудела талантами, и мы с радостью знакомим вас с ульяновскими поэтами и бардами. Сегодня прозвучит литературно-музыкальная композиция в исполнении творческого дуэта Татьяны Мельник и Бориса Блохина. Я не ведьма и не колдунья. Сплетни прочь. Это просто на свечку дунья будет ночь. Это просто взмахни платком я и взлечу. Что же в спину мне камни, комья по плечу? Я не ведьма. Я верю в Бога и молюсь. Просто рвется, взгляни я строго, нитка бус. Это просто рукой коснись я, сгинет боль. В прошлой жизни рабу Анисью знал любой. Я не ведьма. Я просто слышу каждый стон и откликаюсь. Пусть даже свыше крикнут «Стой!». Это просто заплачь я, листья сбросит клен. Просто ласково улыбнись я, ты влюблен. Город семи ветров, город семи разлук. Здесь, остывая, кровь не согревает рук. Что занесло сюда двух перелетных птиц, то приговор суда или каприз ресниц. Ветра густой порыв их разбросает вновь, в сердце волнение скрыв. Это была любовь и ненадежный кров. Нам не дано сберечь город семи ветров, город счастливых встреч. В тихом городе моем снег укрывает русло двух рек. Он скользит отвесно так вниз. Город чист и бел, как мой лист. В тихом городе моем сон драпирует синевой фон. И на синем фоне мой след одинок на много дней и лет. Синебелым убран весь зал, и оркестр готов начать вальс. Жаль, что нет со мной сейчас вас. В тихом городе моем сон драпирует синевой фон, и на синем фоне мой след одинок на много дней и лет. Рек.
Он скользит отвесно так вниз. Город чистый, бел, как мой лист. Мороз и снег, а я срываю вишни и пробую на вкус их или на грусть. Скажи, а ночью той, которой снишься, тебе я тоже, мой хороший, снюсь? Спускаюсь снегом первым прямо к Волге, ни в городе, ни в небе, ни огня. Когда мне снится поцелуй твой долгий, во сне своем целуешь ли меня? Рябиновая веточка резная из снега пробуждает новый стих. Молчи, родной, молчи, ведь я-то знаю, что наши сны с тобою на двоих. Капельки боли на белом снегу. Много их этой зимой. Как ни стараюсь, сдержать не могу. Капает, капает боль вновь. Переполнена чаша души. Вот и скользят через край. С самых высоких горних вершин в снег, в тишину, в белый рай. Капельки боли, рябинно горьки, стынут в снегу, как не грей. Ангелу надо с теплой руки чем-то кормить снегирей. Помолись меня, помолись, не бросай ты меня в беде. Это светлая горняя высь от меня пролегла к тебе. Потаскуй обо мне, потаскуй, чтобы облегчить тоску мою. Этот снег так и льет к виску, я в снегу, как в мехах, стою. Помечтай обо мне, помечтай. Может, встреча и впрямь придет белым пухом залетных стай, прямо в ноги к тебе падет. Помолись за меня, помолись, мне так нужно это сейчас. И откроется звездная высь от меня до тебя для нас. Помолись за меня, помолись, не бросай ты меня в беде. Это светлая горняя высь от меня пролегла к тебе. Помолись за меня, помолись, не бросай ты меня в беде. Помолись за меня, помолись. Она молилась на коленях, не видя никого вокруг. Ее неистовых молений все расширялся теплый круг. Она молилась так усердно за незнакомых ей солдат. Ее молитва шла из сердца, а сердце право, говорят. Все имена припоминала: Валер, Ваня, Михаил, и между ними повторяла: «О, Боже правый, сохрани
крестилась часто и прилежно, творила до земли поклон и целовала нежно-нежно оклады стареньких икон. Она не знала тех мальчишек, кому приказ был умирать, пусть не понявших, но простивших седую родину, как мать. Она не знала их. Так что же, ведь стоит ей прикрыть глаза, и чей-то раненый Сережа ей что-то силится сказать, а чей-то Ваня или Витя у БТРа весь в крови. Сыночки, милые, живите, сынок, не знаю чей, живи, молилась. Вроде молодая, лет 30 или 35, лишь прядка у виска седая, ей на коленях ли стоять? Стоит, не устает молиться. Дай Бог, что молится не зря. Россия не в Кремле, в столице. Россия здесь, у алтаря. На небе восток звезды первые вышел, далеким костром догорает закат. Спаси нас, Всевышний, прости нас, Всевышний, мы русские, значит, нельзя нам назад. Закончился бой в торжественном вальсе, над полем валькирии жадно скользят. Не струсил никто в плен, с позором не сдался, мы русские, нам на колени нельзя. Закончился бой в торжественном вальсе, над полем валькирии жадно скользят. Не струсил никто в плен, с позором не сдался, мы русские, нам на колени нельзя. Был бой не на жизнь, а за Русь, за святую, на стыке миров и безумных эпох. Мы вынесли все, но об этом не всуя, мы русские, с нами Россия и Бог. О, сколько в бою было пролито крови, а завтра пусть Родина лишь позовет. Мы встанем, и наши сыны с нами вровень, мы русский гордый и сильный народ. О, сколько в бою было пролито крови, а завтра пусть Родина лишь позовет. Мы встанем, и наши сыны с нами вровень, мы русский гордый и сильный народ. Сколько в бою было пролито крови, а завтра пусть Родина лишь позовет. Мы встанем, и наши сыны с нами вровень, мы русский гордый и сильный народ. О, сколько в бою было пролито крови, а завтра пусть Родина лишь позовет. Мы встанем, и наши сыны с нами вровень, мы русский гордый и сильный народ. Господь, друзей моих храни от боли, горя и печали. Они о дружбе не кричали, они со мной делили дни. Храни всех тех, кто дорог мне, кто разделил со мною беды, а тех, кто в радости не предал, храни, пожалуйста, втройне. Разрывом адовых кругов они к тебе открыли двери. А то, что людям я не верю, прости, Господь, моих врагов. Больно, сержусь, ревную. В горле и горечь, и страх. Вновь у любви в плену я, снова в огне горю, видя с тобой другую. Ржавый затупленный крюк вводится в плоть живую, слабость свою кляня, снова подобно щенку я.
Ты не смотри на меня. Это я лук шинкую. Согревает дым сигареты. Что-то долго с тобой стоим. Мне дороже твоих советов. Мне дороже твоих советов. Горьковатый табачный дым. Горьковатый табачный дым. Обвиняя и в том, и в этом, что ж печален сегодня ты. Так жестоки мои ответы. Так жестоки мои ответы. Только истины так просты. Только истины так просты. Закурю еще сигарету. В горле дрожь успокоит дым. Посмотри-ка, а бабье лето. Посмотри-ка, а бабье лето. Парк раскрасила золотым. Парк раскрасила золотым. Говорить нелегко об этом. Так зачем же мы говорим? И дрожит в руке сигарета. И дрожит в руке сигарета. Вдруг предателем, став моим. Вдруг предателем, став моим. Согревает дым сигареты. Что-то долго с тобой стоим. Мне дороже твоих советов. Мне дороже твоих советов. Горьковатый табачный дым. Горьковатый табачный дым. Мстит очень тонко, коварно, изящно. Если женщина мстит, и в глазах ее чертики пляшут, знает точно, как бить, знает точно, как будет больнее. Не уйти от судьбы, пожалеешь, что встретился с нею. Если женщина мстит с наслаждением, со вкусом, со смаком, обними и прости. Просто ей очень хочется плакать. Ах, маэстро, что же вы, маэстро, так и не коснетесь ваших струн, чтоб хоть на мгновение воскресла песня-то, как птица Гамаюн. Ах, маэстро, вы ж сейчас уйдете по аллее кленов молодых, на скамье забытый томик Гёте, на устах забытый белый стих. Ах, маэстро, скрипку Страдивари словно в гроб упрятали в футляр. И фасады красят на бульваре краской расставания маляр. Ах, маэстро, что же вы молчите? На дорогу вас благословить? Мой благотворитель и мучитель. Или молча легче уходить? Ах, маэстро, кроткий взор все выше, окликать расслышите едва ли. Или что, что скрипку не услышу, от чего-то безгранично жаль. Мы с вами робко смотрим на балкон, и звуки затухающие ловим. Нарушен равновесие закон. Мы в этом вальсе тонем, тонем, тонем.
нарушен равновесие закон. Мы в этом вальсе тонем, тонем, тонем. И свечи оплывают на паркет, шелка шуршат, взбивая пену кружев. Духов французских чувствуя букет, мы в нем пьянее кружим, кружим, кружим. Духов французских чувствуя букет, мы в нем пьянее кружим, кружим, кружим. Уже почти не слышно звуков флейт, и скрипки все печальнее и выше, а пальцы ваши тоньше и бледнее, дыхание ваше тише, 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 а пальцы ваши тоньше и бледнее, дыхание ваше тише, тише, тише. О, это ваша узкая ладонь, о, отражением вспыхнувшая дека, о, ваших глаз пленительный огонь, о, вальсы 19 века, о, ваших глаз пленительный огонь, о, вальсы 19 века. Мы с вами робко смотрим на балкон, и звуки затухающие ловим. Нарушен равновесие закон. Мы в этом вальсе тонем, тонем, тонем. Нарушен равновесие закон. Мы в этом вальсе тонем, тонем, тонем. Раз, два, три, раз, два, три, раз. Женщины тускнеют без зеркал. Сотню раз, а может, сотни на день нужно им, чтоб образ их сверкал. Во влюбленных окнах, лужах, взгляде женщины тускнеют без зеркал. Но затем, за отраженным краем, мне оракул древний предсказал: зеркала без женщин умирают. В той стране, где только льды да торосы, в лабиринтах пустоты бродит осень, от предчувствия зимы ноет сердце. Руки мне твои нужны отогреться. В той стране, где у луны свет потушен, в той стране, где даже сны без отдушин и дешевой пелены из сенсаций, мне глаза твои нужны обжигаться. В той стране, где тишина только снится, где всю жизнь идет война коалицией, где порыв душевный в нас болью выжжен, мне любовь твоя нужна, чтобы выжить. Кружится, кружится, кружится листья червонного золота, дней моих тонкое кружево памятью к небу приколото. Падают, падают, падают капля за каплей жемчужные, светлый предзимней прохладою. Прошлая боль заутюжена светлой предзимней прохладою, прошлая боль заутюжена.
Прошлое, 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 без оговорок мной принято, стелется белой порошею жизнь моя длинная, длинная. Падают, падают, падают капля за каплей жемчужные, светлой предзимней прохладою. Прошлая боль заутюжена светлой предзимней прохладою. Прошлая боль заутюжена. Кружится, кружится, кружится листья червонного золота. Кружится, кружится, кружится листья червонного золота. Кружится, кружится, кружится. Время сбора камней, время горьких прозрений. Ты пришло и ко мне, в дом, лишенный презрения. Ты пришло и ко мне, ждешь неведомой жертвы. Время сбора камней, урожай нынче щедрый. Только я не боюсь, молча их собираю. И вселенскую грусть жадно пью из Грааля. Ты пришло и ко мне, самый верный порою. Я из этих камней храм, наверное, построю. Мужское сердце полное печали. Душа мужская полная любви. То годы или крылья за плечами, или Русь тоскою разлилась в крови, куда ее? В мольбу, к цыганам, в струны, лишь только боль и нежность через край. Чтоб замер мир в смятении подлунной, чтоб в каждом сердце разом ад и рай, чтоб плакать и смеяться вперемешку. И вдруг, едва дотронувшись струны, поставить на орла, а может, решку. Свою судьбу, а может, всей страны подбросить, замереть и знать заранее, монета встанет точно на ребро. В России не бывает в чем-то граней. Панель пропал, все ставки на зеро. И вновь дорог, отточенная бритва. И вновь не жаль последнего гроша. И только песня, русская молитва. И только струны, русская душа. Облака надо мной, облака, все на юг летят, все на юг, то любовь моя велика и легка, как лебяжий пух. Облака над тобой, облака, с северов летят, с северов. То любовь моя высока, как маршруты горных орлов. Облака все летят, облака, от меня летят, да к тебе. То любовь моя сквозь века, без надежды на твой ответ. Облака над тобой, облака, с северов летят, с северов. То любовь моя высока, как маршруты горных орлов. Облака над тобой, облака, с северов летят, с северов. То любовь моя высока, как маршруты горных орлов.
опущен занавес, погашен свет. Сыграть бы заново, хоть пару лет, пусть правду редко мы вслух говорим, исправить реплики, подправить грим и акту первому наполнить зал. Тогда б, наверное, ты мне сказал, опущен занавес, горит тетрадь. Нельзя все заново переиграть. Подборку лирических стихов Татьяны Мельник вы можете прочитать в 11 номере литературного журнала «Симбирск» за 2016 год. Хочется верить, что каждый автор найдет своего читателя, а каждый музыкант – своего слушателя. Литературные встречи в видеогостиной журнала «Симбирск» будут продолжены.